Прямиком из спортивного зала можно попасть в небольшую комнатку, своеобразную трофейную. Здесь полки шкафов буквально ломятся от наград, но спортсмены скромно отшучиваются. Свободного места еще много. В конце октября их без того внушительная коллекция пополнилась еще одним кубком. это вот наше достижение за годы существования клуба. А вот этот мы только, только сегодня встал. Это первое место в чемпионате Литвы. Победа была нелегкая, однозначно. Конечно, эмоции положительные, но уже нет такой эйфории, как было 10 лет назад, когда мы там впервые выиграли какой-то турнир. Но все равно это победа, престижная победа, конечно, эмоции положительные. Два тура, шесть игр и ни единого поражения. Это говорит об уровне команды. Вот только с перспективами все не так радужно. Замахиваться на что-то масштабнее таких состязаний пока не выходит. А ведь в голову иногда закрадываются мысли и о Паралимпиаде. Но редких тренировок всего двух в неделю. Подпитанных исключительно энтузиазмом отнюдь недостаточно. Работы непочатый край. И без поддержки особых изменений ждать не приходится. Это все, чем мы занимаемся, это идет на общественных началах это все за, за свой счет и где-то найдем спонсоров не найдем спонсоров у нас никто не получает ни зарплаты ни денег это все чисто голый энтузиазм наши чиновники они знают где они просто живут на каком небе они ставят когда заикаются насчет счет паралимпиады когда если мы даже не участники дивизиона с мы даже в группе не играем они ставят задачу чтобы мы выступали на паралимпийских играх это какой надо путь пройти какой надо, сколько труда вложить, какую создать себе структуру, просто чтобы вообще выходить даже на какой уровень даже группы «Б». На тренировках, кстати, атмосфера весьма располагающая. Парни много шутят, не теряются даже под прицелом камеры. Поддержку обещают и новичкам. Помочь смогут не только со спортивной составляющей. Баскетбол – еще не все, что у них есть после того, как пришлось отказаться от привычного образа жизни. Все они – успешные и целеустремленные. В такой компании упасть духом попросту не получится. Если кто-то получил травму там, или не может заниматься взрослым баскетболом, Приходите к нам. Честное слово, мы можем обещать адреналин. Это мы вам гарантируем. И то, что вы будете увеличить свою спортивную жизнь еще не на один десяток лет, это вам стопроцентная будет гарантия. Именно благодаря этому спорту, благодаря баскетболу, они однозначно получили большую уверенность в жизни, они гораздо легче проходят процесс социализации, если можно так сказать, в обществе. Они уверены, у них большинство из них имеет свою работу, некоторые имеют свой бизнес. Люди стали на ноги. Почему я говорю, что наш вот этот проект, нашего клуба, это является даже больше, имеет даже социальное такое направление, чтобы дать людям вздохнуть, и они могли себя заново обрести в этой жизни. Атмосфера у нас всегда очень положительная, ребята очень эмоциональны, и я сам от них заряжаюсь даже, вот как здоровый человек. Я смотрю на них и понимаю, что мои проблемы в жизни – по сравнению с ними, это, ну, это не серьезно. Тем не менее, трудностей на их пути немало, кроме острых финансово-игровых вопросов, хватает и просто бытовых. С одним из них спортсменам приходится сталкиваться даже на парковке лечебно-реабилитационного центра, хотя, казалось бы, уж точно не здесь. У нас есть отдельная зона парковки для инвалидов, для наших колясочников, но когда мы приезжаем на тренировку... Она часто занята обычными машинами, и нам приходится ждать, пока эти машины уедут, чтобы ребята могли занять места и пойти передеваться. К сожалению, у нас в стране э, люди пока еще не всегда очень правильно относятся вот к этой проблеме людей с ограниченными возможностями. Главный вдохновитель команды, он же играющий тренер Юрий Волк. Проблем со здоровьем профессиональный баскетболист не имеет, но отбросив все предрассудки, садится в инвалидное кресло. Правила позволяют иметь в команде такого игрока. С парнями он с самого начала, но основная работа в федерации сегодня занимает очень много времени. А без тренера команде никак нельзя. Мы ему благодарны за то, что мы хотя бы можем привлекать на всех международных турнирах в качестве играющего тренера огромное низкий поклон за то что он делает и продолжает и нас не бросает